Добрый день, уважаемые подписчики! В этом видео я хочу вам рассказать, как я летом боролась с бройлерами. Боролась в прямом и в переносном смысле. Так как нету у меня опыта совсем при выращивании бройлеров, я столкнулась с такой проблемой, что бройлеры хрипят. Хрипят, чихают, кашляют. Был падеж в 50%, то есть для развития нашего бизнеса это очень большие цифры. То есть я думала, все-таки это из-за жары. Было очень жарко, температура в тени составляла 37-36 градусов. Это лето было все у нас такое, то есть с начала мая по конец августа. Дождей вообще почти не было, был один раз, но только смочила пыль, и то чуть-чуть даже земля, то есть вся просохла. Поэтому было тяжело не только людям, но и, соответственно, было тяжело нашей птичке. Что мне посоветовали ветврачи? Антибиотики, сыворотку. Но так как антибиотики я не хочу пользоваться, потому что мы мясо и сами едим, и также для покупателей, поэтому я налила сыворотку. Налила в 2 банки, 1 банку уже опустошили, налила еще 1 банку. Но сыворотка помогла только, чтобы они не упали на ноги у меня, бройлеры. И все. Как они чихали, как они хрипели и кашляли, так они и продолжали. Что мне посоветовали? Мне посоветовали ветврач наш именно пропоить ветом 1.1. Так как у нас подходил возраст, мы меняли корм, переходили с ПК-5 на ПК-6. И, соответственно, у них, получается, было при изменении питания, рациона питания, то есть, соответственно, у них происходила водянка. Водянка в переносном смысле. То есть курицы хрипели из-за того, что у них была водянка, начиналась водянка. Для этого и нужен нам ветом, чтобы ваши птички не хрипели. То есть все время с месяца до забоя птицы вы можете пропаивать ветом. Ветом он абсолютно безвреден. Соответственно, он улучшает пищеварение. Птичка перестала хрипеть. Также у нас перестал идти падеж. Птичка выросла у нас до 2,5-3 килограмм. Если вам мое видео понравилось или у вас будут вопросы, задавайте, комментируйте. Но я очень рада, что нас теперь стало гораздо больше. То есть теперь у нас больше 100 подписчиков. Я думаю, что это еще не предел, и нас будет еще больше. Если понравилось видео, ставьте лайки. Пока-пока!